То, что касается отключения жителей Криворожского района, населения части порядка восьми населенных пунктов, которые на сегодняшний день ежедневно отключаются, обусловлено это тем, что эти потребители по своей схеме электроснабжения подключены от сетей Кировоград Облэнерго. И при вводе графика аварийных отключений диспетчер Кировоград Облэнерго производит отключение линии 35 кВт, от которой подключены подстанции 35 на 610, соответственно, от этих подстанций подключены потребители Криворусского района. Повлиять или оказать какое-то влияние на действия диспетчера Кировоград Облэнерго я как начальник Криворусского РС, влияния не имею. На сегодняшний день с моей стороны на руководство компании ДТЭК Днепра написана служебная записка с информированием той ситуации, которая сложилась в с отключениями на территории Криворожского района. Руководством днепрово Энерго» принимаются меры по согласованию с руководством кировоградо Энерго» о пересмотре графика отключений и возможности минимизировать количество отключений, соответственно, дать возможность людям пользоваться электроэнергией. Обращаясь к жителям Криворожского района, отнестись с пониманием к той ситуации, которая сложилась. Я вас уверяю, что на сегодняшний день компания Днепроблэнерго прилагает максимум усилий для решения этой проблемы.